Дорогие друзья, приветствуем вас на страничках нашего геомагнитного дневника, где мы в режиме реального времени будем выдавать вам самые последние данные о геомагнитной обстановке на нашей планете. Дорогие друзья, как мы и ожидали, быстрорастущее солнечное пятно АР-3738 стало гигантским и выбросило огромное количество корональной массы, направленное на Землю. Газообразный материал, который вытекает из северной дыры в атмосфере Солнца, превращается в потоки солнечного ветра, которые атакуют магнитное поле Земли прямо сейчас. Все это вызвало сильнейшую геомагнитную бурю, геомагнитный шторм размером в 9 баллов по шкале К-индекс. Это очень мощный выброс и очень мощная магнитная буря, которая превращается в геомагнитный шторм. Это пятно в 10 раз больше Земли, и группа солнечных пятен будет и далее извергать плазму в различных направлениях, в том числе и в направлении нашей планеты. Спутники СОХА и геолаборатории Центра прогнозирования космической погоды Национального управления океанических и атмосферных исследований США фиксируют мощные вспышки на Солнце и выбросы корональной массы. Эти события произошли с интервалами в полчаса в ночь с 10 на 11 июля. Дорогие друзья, следите за обновлениями на нашем канале и оставайтесь здоровыми. Не забывайте ставить лайки, комментировать, напишите, откуда вы, это важно для анализа работы нашего канала. Распространяйте ссылки на наши программы в социальных сетях и среди ваших друзей и знакомых. Ну и, конечно же, подписывайтесь.